Так, испытываем посудомоечную машину Фагор купольного типа. И120. Ну, можно посмотреть, как она устроена внутри. Здесь вот металлические карусели, что очень важно, не пластиковые, в отличие от других моделей. Удобный фильтр с коробочкой, в котором скапливается основная грязь. Пробка сливная, тоже удобно доставать. И всю рамку тоже можно доставать. То есть она очень легко разбирается. Значит, по поводу включения, вот сейчас мы можем закрыть купол. Я покажу основной переключатель. Его нулевое положение, вот этот вот клювик кверху. Первое положение мы включаем для подготовки, чтобы она набрала воду и начала нагревать ее. Нагреет бойлер, потом нагреет рабочую ванну. И вот в этом положении подготовки мы можем открывать и закрывать купол, и она не стартует, не запускает нам цикл мойки. То есть это такой промежуточный режим, в котором машина подготавливается к дальнейшим режимам работы. И следующий режим, режим работы, раз. Это короткий цикл 90 секунд. То есть на нем обычно и работают. Потому что есть еще варианты 120, больше. И вот предпоследний, это бесконечная мойка, его никто не использует. Но, как правило, я еще раз возвращаюсь на 0, показываю. Первый режим подготовка, второй режим короткий цикл. Если нужно особо жирную посуду мыть, ставят второй щелчок, клювик вниз. Это более длинный вариант мойки. Ну, возвращаемся, значит, в режим мойки. Вот первая это подготовка, вот мойка короткая. И при этом режиме закрываем купол. Машина запустила цикл, загорелся. Вот эта сигнальная лампочка, идет цикл. Вот. И пока она горит, мы не открываем купол. Потому что когда она погаснет, цикл закончится. Сейчас у нас машина неровно стоит, поэтому она сейчас пока еще не вошла в режим. Посмотрим. Набирает воду. Ну вот, набрала воду, сейчас наберет воду. Мы ее первый раз просто включили. Так, сейчас проверим. Кран воды открыт. Да. Ну, подождем теперь окончания цикла. Ждем окончания цикла. Вот шум изменился, идет ополаскивание. Это уже кипятком из бойлера. Ополаскивает, смывает мыльную воду. Вот закончился цикл ополаскивания. Смотрим на лампочку. Все, должна погаснуть. Смотрим. Да, все закончилось. Шума нету, все закончилось. Ну, небольшая пена, это остатки от моющего средства. Если закрыть второй раз, она запускается повторно уже на второй цикл. То есть руками на переключателе уже переключать не нужно, только открывать, закрывать посудомойку. Ну, дождемся окончания тогда второго цикла. Я покажу, какая лампочка погаснет. Вот начался период ополаскивания. Вот ополаскивание заканчивается. И вот погасла лампочка работы, зеленая. Потому что красная лампочка это сеть. И вот когда она погасла, зеленая лампочка, мы можем открывать, доставать посуду, ставить новую и снова закрывать. Вот так работает машина. Все, тогда выключаем. В конце дня достается сначала пробка, чтобы вода самотеком ушла. А потом уже вынимаются все фильтры и прочищаются отдельно.
Отставляется на ночь в открытом виде, чтобы не было запотевания, запаха. Ну все, конец.